Добрий вечора. Програма Час підсумки дня триває в прямому ефірі на п'ятому каналі. Гостем цієї частини нашої програми є Семен Семенченко, командир батальйону спецпризначення Донбас. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Вчора ви робили масштабну акцію на Майдані, де заявили про те, що вона може стати останньою мирною акцією. І ми можемо, до речі, подивитися це відео. Я хотіла б, щоб ви прокоментували. Це. Щоби майдан 3 проти них не міг організуватися. Поэтому мы оглашаем, что, власне сегодня, мабуть, была последняя мирна акция около адміністрації. Власне, погрози останньої мирної акції в період війни. Ну, Чи потрібно зараз, потрібно зараз маніпулювати темою зміни влади? Я думаю, ні. Не потрібно. Моє мнение по поводу власті у нас сейчас и государство очень хрупкое, і власть достаточно хрупкая. Поэтому сейчас ломать... Сносить, угрожать нашей же власти, которую мы избирали, я не вижу смысла. Поскольку мы должны доносить свои мысли как избиратели, как граждане. Именно это мы и делали. Кстати, это не я говорю по поводу останнього. Так, так мені, але власть. ви були обличчям всієї вчорашньої акції, і тому, безумовно, приписують цю тезу і вам теж. Но враги. Але, але все-таки зараз має бути ну, вже закінчуватися РНБО, має бути рішення. Ваш прогноз, яке буде це рішення? М Смотрите, я э, с уважением отношусь э, к нашему президенту. Я не сомневаюсь э, в том, что он действует в интересах Украины, поэтому очень надеюсь, что решение будет соответствующее. Я надеюсь, что решение будет э, перестать стоять на блокпостах, как пушечное мясо, и дать возможность войскам навести порядок в собственной стране. Я, як житель Донбасу, очень хочу, щоб терористи, убийцы пішли швидше з нашої землі. В тому направлении, или в тому то За інформацію цього вечора наші вже почали відстрілюватися, коли сепаратисти, на них, сепаратисти їх атакують. І причому це було на кількох блокпостах. Що за вашу інформацію? Це правда чи ні? Чи це е, теж якісь ворожі вкиди в інформаційне поле? Не, ну а что ж, это их нельзя же сказать, что наших военных принесли в жертву мировому сообществу, и они вот должны там как жертвы стоять и не отстреливаться. Они отстреливались и до этого. Просто статичное положение, то есть с точки зрения тактики, они вообще это глупо. То есть необходимо наносить удары, необходимо э, брать на себя инициативу. А если ты стоишь просто на блокпостах, то очень удобная мишень. Тем более, сейчас на вооружении у террористов очень хорошие есть винтовки, они за километр стреляют. И поэтому у нас такого очень мало. Все, кстати, в управлении госохраны в основном сосредоточено. Вот хорошо было бы туда отправить их тоже. Я вчера общался с начальником управления госохраны, и он стремится на фронт. То есть я думаю, что стоит его тоже на усиление к нам послать, потому что ну, там хорошие бойцы, хорошие винтовки. А винтовки, кстати, через броню лупят. То есть Нельзя сказать, что нам сейчас дали возможность защищаться, и поэтому в чем проблема? Проблема в том, что это как пушечное мясо. Нельзя стоять на месте. Они и до этого отстреливались. Но сейчас все больше и больше начинается накапливаться недоумение, гнев. Ну, конечно, на террористов, но недоумение в сторону нашей власти. Вы уважаете еще активнее наступали Дима, будто продолжение. Так я вообще не понимаю, почему они не продолжаются. Надо разговаривать о перемирии. Я полностью поддерживаю позицию нашего президента о том, что нужен мир но с позиции силы. То есть мы уничтожаем террористов и параллельно говорим о мире после этой операции. А, посмотрите, что происходит. Мы живем в условиях войны, а государство к войне абсолютно не готовится. А что мы будем делать завтра, когда сюда поедут а, террористы-взрывники? Что мы готовы к этому, я не думаю. А что мы будем делать завтра, когда реально они завезут достаточное количество бронетехники, а они, кстати, это постоянно сейчас делают, за все время перемирия этого и начнут наступательные действия. Понимаете, какое может быть перемирие, когда оно делается в одностороннем порядке? То есть это жалость к кому? К террористам, а к своим солдатам? Почему нет жалости, которых убивают? 20 сколько, почти 30 человек убито за это время. Это жертва 27. фрау фрау Мер, Меркель. Она по ночам не будет ясниться вот это все. Я вот не знаю. А от є пропозиція Путіна про те, щоб е, з російського боку на цих трьох пропускних пунктах, які контрольовані зараз незаконними військовими формуваннями, ну, там із і зварені інші на Луганщині, допустити українських прикордонників і спостерігачів ОБСЄ. Але це за умови продовження перемир'я. знаєте, я, мабуть, не зовсім в форматі цього э, ефіру. Я можу про Путіна сказати тільки одне: ПТН, ПНХ. Мені більше ні, чим абсолютно об этом чеки розмовляти. Навіть не хочу, мені противно, якщо чесно. Я не понимаю вообще, а почему, ну, понятно, политика, дипломатия, но все, что там организовано, все делается с его санкцией. На его совести все эти жертвы. Он стоит за всем этим. И мало ли что он предложил. Он может любую комедию ломать и в это время усиливаться. Давайте спросим он того же, тех же грузин, у которых были с русскими войсками такие же взаимоотношения, как сейчас у нас. Каждое перемирие они использовали для наращивания сил. Поэтому вообще не важно, что он там пишет. Я вообще не верю ни одному его слову. Тобто лукаві пропозиції на вашу думку, звісно, да, на діла посмотрите. да до речі, в цій розмові чотирьох лідерів, де були Меркель, Оланд, Путін, і Порошенко Порошенко прямо сказав про те, що режим припинення вогню не був дотриманий Російською Федерацією. Конечно. Ой, и, дуречи, подтверждается и белый дим, который, и киевчане схвалили, за засулили, что в регулировании украинского кризиса продолжает загроживать России санкции. Мы Взагалі верить в такие вещи? Так, там санкции, там третий пакет. Никакая так Европа, никакой мир нам не поможет. Слабого всегда добивают, и поэтому я больше, чем уверен, простите меня за такие прогнозы, что если мы потеряем Донбасс и пойдет Россия дальше, то у наших соседей появятся замечательные претензии и к западным областям и прочее. В истории была масса примеров. Человек не изменился ни с 40-го года прошлого века, ни с позапрошлого века. Как был, так и остался. Поэтому пока мы слабы, пока России есть что предложить, а нам нету, ну, ничего не будет. Не верю я в это все. Тем более, что если спросить Меркель и Оланда, а что они будут делать, если в их стране такое будет, я думаю, ответ будет другой. Это политика двойных стандартов. Але, очевидно, НАТО буде підтримувати і Маркелі Оланда в той час, коли дії НАТО під час активного військового вторгнення з боку Росії в нас, вони під великим питанням. Чи будуть взагалі тут якісь дії НАТО? Як ну, ви ні. вважаєте, вони нас підтримують? Знаєте, я, навіть, цей вопрос не ко мне. Я ж к НАТО не маю ніякого відношення. Я знаю, що у нас достаточно сил, для того, щоб усякої поддержки НАТО там справиться. Абсолютно в цьому вірю. Єдине, только немножечко з Міністерства оборони. У которых склады ломятся от боеприпасов и оружия, передать часть сгвардию и в батальонной милиции. То есть убрать часть командования, которое абсолютно нерационально планирует операции, использует силы. И все будет хорошо. И Порошенко будет на руках носить весь украинский народ. Обратите внимание, они сейчас про все, мы про все забыли: про социальные проблемы, про экономические проблемы. Везде вот, ну вот. Я думаю, что если президент... Может быть, немножечко уст... не будет... Я понимаю, что есть дипломатические резоны, есть экономические резоны, но некоторыми можно пожертвовать, потому что если он будет со своим народом, то мы можем и победить, и построить действительно новое государство, провести все эти реформы. Сейчас будет и подъем, будет и поддержка. Это если действительно президент будет со своим народом а не играть э, в эти вот стратегические игры вместе с теми игроками, которые двойными стандартами политику исповедуют. Они сами в своей стране такого допустят. Путин предлагает мочить террористов в сортире. Я предлагаю Путина поддержать в этом вопросе. Только уже самим так действовать. У нас на звездку Машкинск-Краматорщика Юрий. Юрий, добрый вечер. еще это нас. Добрий вечір. Юрій А Що у вас сталося за період цього перемир'я? Ну от український МЗС говорить про 27 жертв з боку українських військових, а власне ситуація за період припинення активної АТО як змінилася в Краматорську. В Краматорській особливих змінень не произошло на мой взгляд, тому що жителі міста практично кожен вечір або либо днем. Военного. Стрельбу ведут, судя по всему, террористы. Стреляют из поселков, которые находятся на окраине города. не Як налаштовані мешканці Краматорська? Вони звинувачують в усьому там, е, українських військових? Чи вони розуміють вже, що порушують перемир'я е, з боку сепаратистів? От як налаштовані мешканці в умовах, коли ну, по суті цей район перебуває в інформаційній блокаді? Е, ранее поддерживали террористов, сейчас стали склоняться уже в сторону официальных властей Киева. Потому что террористы вели огонь из жилых кварталов, в поселках. И люди, ну, сами, люди сами видели, откуда велся огонь и кто это стрелял. А те люди, которые живут в центре города, им, естественно, не видно было, откуда велся огонь. Поэтому они продолжают считать, что считают, что стреляла Национальная гвардия. При этом нужно учитывать, что в городе практически не показывают украинские каналы, нет украинского радио. И по всем этим средствам массовых, массовых, массовых информации идет откровенная антиукраинская пропаганда. Срозумело, дякуем вам, Юрий Машкин из Краматорска, мы нами на связку. Можно да. Кстати, не совсем понятно, почему у нас э, не ведется информационная там работа. То есть во всех нормальных странах существует подразделение психологической защиты или психологических операций. То есть где передвижные установки, где э, громкоговорители, где вот эти листовки, где работа в соцсетях. То есть почему они находятся в условиях информационного вакуума? У нас что, 20 век или 19, и сейчас 21 век. Мы, все проблемы у нас в основном начинаются из-за того, что мы информационной войны не ведем. То есть почему они не, не создаются? Вот я хотел обратить внимание, кстати, если кто-то из администрации президента это слушает, так давайте организовывайте все это, иначе там будет не, увелич, не уменьшаться количество тех, кто за террористов, а увеличиваться и так далее. А ті люди потім вивозять Дніпропетровськ, ковоквір, ані удивляються, где ті страшний бандирався, концлагеря. канцлегеріані місяцями відходять від этого. Надо займатися тим опросом. Ну до речі, дійсно, тому що вже тривалий час триває інформаційна війна Російської Федерації проти України, і досі не створено ну нічого жодного інструменту для того, щоб давати відповідь на це. Відбуваються в Донецьку круглі столи, які викликають велике. Здивування в значної частини суспільства, здивування складом учасників, здивування предметом переговорів і так далі. На вашу думку, от як ви це сприймаєте? Я думаю, що президент в заблуждення. Хоча він, в общем-то, орієнтується у всьому, у нього, очевидно така велика нагрузка, що може він кому-то делегировався і хто-то эти столи проводить без його участия, ну, без його ведома, потому что ну, хуже учасників не придумаєш. Кум Путина. Тем у меня слов нету кроме матерных, если честно. Все эти люди из прошлого, которые по сути строили современное наше государство, то есть коррупционное, абсолютно к человеку недружественное, где у кучки у власть находится у кучки богатых людей, которые влияют на всю эту политику и остальные ездят по португалиям, зарабатывают где-то. То есть эти люди они ну, ничем не лучше тех которые раскручивали сепаратизм, они имеют связи с ними. У меня такое впечатление, что они готовят легализацию всех этих шушеры, ДНР, ЛНР, чтобы потом под видом украинской автономии дать возможность там, укрепиться. Но просто забываете вы о том, что будет как в 2005-2007 году. Они укрепятся там, и пойдут, возьмут нашу власть за горло. Это украинские патриоты, имея возможность здесь воздействовать на власть сейчас, понимают, что нужно относиться бережно к государству, нужно сейчас консолидироваться вокруг президента в том числе. И если доносить эту информацию до него, свои требования, то уважая этого президента, нашего президента. А эти люди не будут церемониться. Им сейчас дать возможность там укрепиться. Дальше будут дискуссии на тему отдавать ли Днепропетровск, а что делать с Херсоном? Если отдать Донбасс, то проблема не закончится. Наоборот, все люди, которые в других регионах, скажем так, склонны к сепаратизму, склонны бороться за свое место под солнцем, они воспрянут. И это все пойдет дальше. Вы знаете, например, что в Закарпатье периодически находят схроны с оружием, в том числе российского производства. Это ж я Вы заявили про то, что может быть создана Украинская народная республика. кстати, ну, смотрите, давайте так я откровенно скажу. Эта идея может быть реализовано либо от отчаяния, либо, в общем-то, прагматично, потому что, по сути, Путин играется в все эти народные республики. Он рассказывает, что эти люди покупают оружие в супермаркетах и так далее. Но теоретически, если мы создадим такую же республику. Мы, я так понимаю, имеем такое же право. Потом Кучма с нами будет договариваться, с жителями Донбасса. Очевидно, это эксклюзивное право жителей Донбасса создавать народные республики. Мы за Украину. У нас там есть освобожденные области. Создадим со столицей Волновахи, например. И будем стремиться присоединиться к Украине. И все действия, которые мы будем вести, все танки, установки град, ПТУРСы, это будут местные повстанцы. И вы хочется. их, конечно же, будете покупать в супермаркетах. Ну, конечно, потому что, ну, это же современная тенденция. И, кстати, тут это очень интересно, это будет пятая сторона конфликта. Я говорю, кстати, об этом абсолютно серьезно, но не хотелось бы к этому приходить от отчаяния. Потому что, если дальше будет происходить все то же самое, мы будем уже сами рассчитывать только на свои силы. Почему мы и пошли в Насгвардию, хотя мы нормально там партизанили на Донбассе, потому что мы надеялись, что государство это наше. Это государство вооружит патриотов, оно даст нам выучку необходимую, координацию. И мы защитим и государство, и Донбасс. Но пока, я вижу, так не происходит. Но надеюсь, что это изменится. Я оптимист. И Украинской Народной Республики в Донбассе не будет. Расскажите, пожалуйста, про ваше... Вот вы это новый батальон, насколько мне да. в Киеве уже такие да. Тижн. Да, я мотаюсь между Донецкой областью и Киевом. Ну, во-первых, нас не выпускают несколько рот, мы решили уже этот вопрос. Во-вторых, да, мы создаем новый батальон, сейчас формируется костяк офицерский состав. Это будет батальон специального назначения, сделанный по образцу Донбасса, с теми же инструкторами, с теми же структурой, но он будет больше предназначен для прикрытия государственных границ. Это мобильные группы, если люди знают историю, в 20-х годах так с басмачами боролись в Средней Азии. То есть вдоль границы действует батальон, он может перехватывать, уничтожать эти мобильные группы, и не надо никакой стены будет. Стена — это обученные люди, активные наступательные действия. Вот. Ну, если нас не закроют после наших вчерашних манифестаций, эту идею не, не прикатят, тогда, конечно, через месяц будет батальон. Называется пока «Крым», рабочее название. Это 460 человек, это очень интересные наработки. Пока делаем. А стосовно выезда батальону Донбасс в зону АТО, правда, что были проблемы? Да. Это вашего Были вича. проблемы. Были проблемы и до нашего ВИЧа. И почему туда и пошли, в том числе потому, что уже вот. Люди, мы смогли выпихнуть туда только ну, фактически полторы роты. То есть роты из два обеспечения. И уже 10 дней остальных не, после присяги мы не могли выпустить. То не хватало оружия. Кстати, сообщаю чиновникам Министерства обороны о том, что мы с Автомайданом договорились о том, что мы приедем к вам. Ну, не в смысле службовца, а автомайдан. Это я про тех людей, которые задерживают передачу оружия, передают не то, что надо. Сейчас не то время, чтобы играться в эти игры. А в чем была причина, а, на вашу а думку? причина в чем? Почему? А не отпускали? Да. У меня сложилось впечатление, что кто-то всерьез воспринял требования Путина убрать добровольческие батальоны. Там перечислялись Донбасс, Айдар, Азов, подление Нацгвардии, убрать территорию Донбасса. Почему? Потому что, ну. Я не умоляю роль э, ВСУ, но ВСУ это призывники, а это добровольцы. Добровольцы воюют за Родину, так же как ВСУ, но они более мотивированы. Они сами делали этот выбор. Поэтому гражданину Путину это явно не понравилось. Или кто, тому, кто выступал от его имени. И возможно, кто-то решил, что передвижение э, этих батальонов по территории Донецкой области будет его расстраивать. Мы же не с позиции силы общаемся, а с позиции геополитических интересов, назовем это так. Поэтому были проблемы. Кстати, после вчерашнего эфира вот нас наконец-таки начали выпускать. поэтому в ближайшее время надеюсь, что все мы пдесьлоцируємося и моє лицо исчезне з екранів телевізорів, тому що я вже сам устал. А, а чому ви так з іронією говорите про те, що ми не з позиції сили говоримо з Росією, якщо Росія нас у військовому плані, ну, надзвичайно велику перевагу має а, мы ведь не над с мы сейчас, мы сейчас не з Росією. Ми зараз ми зараз не з Росією боремося. Ми боремося з організованими отрядами терористів. І повірте, Росія, якщо б могла напасти, вона б напала. Ну, ситуація складається так, що якщо вона нападє, Я больше чем уверен, что через полгода руководство России будет давать интервью из Северной Кореи примерно с такими словами. Мы здесь, мы живы, мы настоящие. Потому что начнутся неконтролируемые процессы. И Европа, которая сейчас спит спокойно, не хочет ни к чему заниматься, как и в 40-х годах прошлого века, начнется потихонечку бояться, потом помогать нам, потом начнутся процессы самой России. Поэтому я больше чем уверен, что этого не будет реального визиевого вторжения, но никто такой гарантии деле не дает. И в случае, если будет реальное вторжение, мы сможем вытерпеть его. Если будет сделана ставка на народ, то однозначно да, потому что будут эти победы война, а до того момента, пока количество рефрижераторов в ту сторону, я прошу прощения, что я говорю такие вещи, я понимаю, как это звучит, не превысит предел психологический для российского народа. И тогда, когда у них наступит Разница между той картинкой, что они видят, и теми реалиями, что они видят. Начнем, у Путина начнутся очень большие проблемы. Это Семена, как... Но и в нас тоже будет огромное количество рефрижераторов, И, а и нас... это будут уже на десятки, на добу, а может быть тысячи. Это цена, это, цена, это цена свободы, цена независимости. Все, любой народ рано или поздно делает выбор, платить ему такую цену или нет. Мы, не я сказал, мы получили независимость что очень легко. И, наверное, сейчас мы начинаем платить эту цену. Я не сторонник войны. У меня четверо детей. Но я понимаю прекрасно, что слабый всегда проигрывает. Сейчас действует Путин по принципу, ты виноват уж тем, что хочется мне кушать. Поэтому сдача наших позиций нас просто сделает слабее. Она никак нас не спасет. И придется воевать либо на линии Днепра, либо еще дальше. Поэтому лучше, пока мы сейчас сильны, пока высок дух народа, мы можем сейчас и победить террористов, и в том числе изменить ситуацию в стране. То есть вот этот подъем людей и консолидация вокруг президента, если он примет такое решение, она позволит очень быстро реформы провести и с сопротивлением вот этих бюрократических коррумпированных кругов побороться. Это если он сделает такой вывод. Если он сделает вывод другой, то тут, наверное, всякое возможно. Кстати, я хочу сказать, что последнее последние мирные вечи, ну, наверное, можно воспринимать это в том качестве, что дальше будет военное время, потому что война уже идет. И если мы признаем этот факт, мы то, будем более готовы. Но я за мир, но я реально смотрю на вещи. Мир возможен только там, мы мы сильны, тогда, когда мы заставим с собой считаться, когда мы победим террористов, которые каждый день испытывают наше терпение, убивают людей и никто мириться не собирается. Заберут все, что можно, столько, сколько мы готовы будем отдать. Семен, много кто запытывает, ну вот вы роботы дуже правильні грамотні заявления, но ну, и ваші дії теж дуже правильні. Вы кто были до свого військового життя? Ну, я могу сказать о себе такие вещи. Две. Я, во-первых, никогда ни за кого не голосовал. То есть мне казалось всегда, что, ну, наверное, правильно, что ну, это дело грязное очень. И ну, жил своей жизнью просто со своей семьей. Периодически меня там, конечно, посещали мысли спасать мир, но это так, в молодости. Участвовал в первом Майдане, во втором Майдане. Был обычным человеком. Просто сейчас получ... я сам удивился, почему. А, никто не, дум... не делает то, чего делаю я, но это же не повод этого не делать. А сейчас у меня пошло вот такой процесс, что я видя, как относятся люди, я видя, какие они надежды возлагают, я уже не могу этого не делать, потому что обмануть их доверие это очень серьезно для меня. Дякую вам успех у вашей справе. Семен Семенченко, командир батальона «Донбасс», был в нами гостем нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку. Продовжиться ефір нашої програми вже завтра. Дякую, що дивились. На все добре.